Как не нужно готовить автомобиль к продаже. Месяц назад у меня был Hyundai Starex, который я взял за 180 тысяч рублей. Было миллион нюансов по кузову, но первая цена на этот бусик 600 тысяч рублей. И я решил взять его и привести его в плюс-минус нормальный вид и потом продать подороже. Отвез на переварку арок, низа дверей, и вот что из этого получилось. А получился полный кошмар, который мы решили просто закрасить баллончиком и выставить на продажу. Получилось лучше, чем было, а это самое главное в нашей работе. Бусик провисел на Авито неделю, и мы его продали за 230 тысяч рублей. Стоило ли оно того, решать вам.